Руками у відносинах з тією чи іншою людиною і думаємо, це це ж ми турбуємось, це ж ми любимо. І отут от так, отак от зроблю, бо я ж люблю цю людину, так? І е, би, затушовуємо за цією своєю любов'ю отакі от от, е, маніпулятивні різні речі. То як її розпізнати і як від неї захиститись, від такої маніпуляції у близьких стосунках. Давайте спочатку прояснімо. Что такое вообще психологическое насилие? Психологическое или эмоциональное? Ну, для того, чтобы вообще понимать. Потому что манипулировать можно же по-разному. То есть, поэтому, если мы обращаемся к пониманию, что такое психологическое насилие, то мы должны понимать, что это угрозы и запугивание. То есть, когда нам угрожают чем-то. Или запугивают нас. Это оскорбление и унижение. Когда наши близкие или даже не близкие люди нас оскорбляют и унижают. Да? Это критика и обвинение. То есть это психологическое насилие считается психологическое, эмоциональное, в том числе манипуляция это психологическое насилие. Также можно выделить систематический контроль или изоляцию. Либо вас постоянно контролируют, либо изолируют. Ну, допустим, тебе нельзя туда куда-то ходить, либо ты сидишь дома вот, и никуда не выходишь, либо там ты не ходишь с подружками куда-то отдыхать. Ну, то есть изоляция но она может проявляться в любом таком, либо тебя постоянно контролирует. То есть у нас очень часто есть это такие случаи, когда ты где, да, в любой этап, или очень часто звонки, или контроль вообще во всем. То есть он по-разному проявляется у каждого человека, по-разному, в каждых отношениях по-разному, но тем не менее это один из видов психологического насилия. Також неприяття і дискримінація це насилие. психологічне насилля. Тобто, же, в тому числі і маніпуляція. Добре, але якщо контроль там це частина дзвінки, якщо, наприклад, там критика, то це теж там ти, такий, не такий і таке інше. А які фрази, чи, чи за чим можна зрозуміти, що це маніпуляція? От як її відрізнити від тієї ж там турботи? Тобто, це коли є або немає вибору, так? От Відсутність вибору в якихось формулюваннях там, так, це маніпуляція. варіант это... Если ти мене бросиш, то я покончу життя з самоубийством. Допустим, в отношениях, так? Да? Очень. Это... Це такий дуже крайній варіант. Це парі... крайній де, варіант. Ну, це теж оці... В маніпуляції. Оці такі, знаєте, хочеться сказати, що такі сліпі зони, як їх розпізнати, коли ну, дуже близько до, до того поняття, як ми розуміємо, турботу. Ну, от. <кій> ну, наприклад, будемо давати таку ситуацію, чоловік і жінка, так, і чоловік каже: Бачу, там в тебе надмірна вага, треба їсти більше овочів. Ось я купив продукти. Відкриваєш холодильник, а там ну, просто все зелене, червоне, ну, знаєте, овочі, фрукти, скажімо так, зелень, овочі. Будемо харчуватися правильно. І, от, наприклад, жінка думає: ну це ж турбота про мене. От їй і дуже хочеться щось солоденького з'їсти, чи там якогось, не знаю, шкідливого, чи калорійного там десь якісь степені. І вона не може, тому що от ну, чоловік вже ось будемо так харчуватися, наприклад. Хорошо. А, а где здесь свобода? Где здесь договоренности? Но что у меня, Ну, это у меня Осталось ли это? То есть это потеря, это о потере свободы, вот. это э, о контроле и это кто-то вместо меня решил. Uh -huh. То есть контроль над другим человеком. Вот мне, э, знаете, о чем это? Человек не говорит, это прямо. Если ты не это не сбросишь вес. То я от тебя уйду. Угу. А начинает э, издалека. Э, регулировать можно по-разному. То есть что можно ты иди, сказать, иди если вот, да если ты не сбросишь вес, то есть мне не нравится, что ты такая толстая, вот и поправилась. А то, что она там родила двух детей и кормила, это уже не важно. Вот. А мне нужно, чтобы ты была такая красивая, как вот на картинке, или там такая, как э, света, в ее Допустим. Поэтому кто-то ну, может сказать, вот, я хочу, чтобы ты это была вот такая, если ты не сбросишь, я от тебя уйду. Вот. Это, это тоже манипуляция, но с, то есть с помощью угрозы. Вот. Угу. А можно просто покупать продукты и говорить, что мы с сегодняшнего дня питаемся вот так. И то, что ты там любишь что-то сладенькое, ну, меня это вообще не интересует, потому что мне нужно, чтобы ты была, был вот таким, как я хочу. То есть это тоже, это у контроля, это у манипуляции, вот, и в какой-то степени это и унижение, потому что тебя не спросили. Тобто той варіант, коли е, чоловік турбується про е, там ну, те, що е, їсть його родина, чи що споживає які кількість вітамінів чи там ще поживних речовин, як має бути цей варіант виглядати, коли це не маніпуляція, а дійсно турбота? Видати без принуждені. Угу. Ну, тобто, є ось я купив такі продукти, а якщо ви бажаєте так? Ось ще є місце трошки в холодильнику, ви можете там розмістити свої. Е... Але я нагадую, що це не дуже корисно. Тобто висловив свою думку і нібито е... ну, зробив для себе добре і інше. так? Я просто думаю, що людина, який безпокоїться і заботиться у своїх близьких, е... і тоді. Там есть коммуникация, есть понимание, кто что любит, кто что ест. То есть есть договоренности о том, что э, вот, да, мы все знаем, что э, мы питаемся там, здоровой пищей ну преимущественно. Но это не значит, что мы там где-то не грешим каким-то Макдональдсом или чипсами, или колой, или, или чем-то сладеньким. Потому что это же человеческая природа. Но мало ли что мне захочется там... Э, после овощей и фруктов. То есть и я имею право на это. Вот и люди, которые даже самые близкие, не имеют права меня ограничивать и говорить и рассказывать, что, там, что мне нужно есть или как мне нужно спать, укрываться одеялом или нет. Так